Мы с вами находимся на злополучной луже, вот в микрорайоне Пикс, это вот детский сад Яблонька, 29-я школа. Все мы знаем об этой проблеме, ежегодно в теплое время года мы с ней сталкиваемся, особенно усиливается эта проблематика у нас весной, когда таяние снега начинается, и осенью, когда период выпадения большого количества осадков. Но, как я уже раньше говорил, ведется проектирование. Проектирование в прошлом году было администрацией города окончено, уже выбран подрядчик. Им стало общество с ограниченной ответственностью ЮВИЦ. Оно, собственно говоря, и будет заниматься благоустройством этой территории. Что оно в себя будет включать? Значит, будут построены инженерные системы по водоотведению воды в виде лотков и канализации ливневой. Далее будет выполнено и восстановлено благоустройство, будут сделаны тротуары. И я думаю, что в этом году мы должны в соответствии с муниципальным контрактом от этой проблемы с вами избавиться. В апреле начинаются в соответствии с новым контрактом подготовительные работы. На сами физические работы подрядчик должен выйти в мае месяц согласно графика. В течение теплого времени года 2019 полный объем работ должен быть закончен, и мы с вами наконец-то избавимся от этой проблемы.